этом году Дум РФ проводит 22-й Московский международный конкурс чтецов Корана совместно с Министерством вакуфов и исламских дел Катара. Его организацию обсудили на встрече в Дохе глава Дум РФ муфти шейх Равиль Гайнуддин и исполняющий обязанности министра доктор Халид бин Мухаммед бин Ганим Аль-Тани. Первый заместитель председателя Дум РФ доктор теологии Дамир Мухиддинов прокомментировал запрет религиозной одежды в школах Владимирской области, подчеркнув, что хиджаб не нарушает светской школы, а вера в Бога закреплена в Конституции. ЕГЭ по арабскому языку ведут в России с 2026 года, сообщило Минпросвещение. Рособорнадзор уже готов приступить к разработке материалов. Международный центр стандартизации и сертификации халяль при Дум РФ принял участие в 25-й Генеральной Ассамблее Всемирного Совета Халяль в южноафриканском Дурбане. Генеральный директор МСИС Халяля Айдар Газизов передал участникам саммита приветствие духовного лидера мусульман России муфти шейха Равиля Гайнуддина. В Магнитогорске 27 октября на главной сцене Дома дружбы народов в общегородском формате прошел Мавлид Байрам, посвященный Рождеству пророка Мухаммада, мир ему. Праздник организовала община мусульман Магнитогорска при участии татарских и башкирских народных коллективов. Мавлиды в Доме дружбы народов Магнитогорска проводятся с 2007 года и собирают горожан разных национальностей и вероисповеданий. 25 октября мусульмане России почтили 75-ю годовщину со дня смерти татарского теолога Мусы Бегиева. В Московской соборной мечети верующие вознесли мольбы во время пятничной молитвы.